Welcome to Actual Workshop Day 6. Добро пожаловать на воркшоп по Актуре, день 6. My first proposal is already for us to remember we consider the organs. Мое первое предложение для нас – это вспомнить, что мы помним о том, что у нас есть органы, мы принимаем их в расчет. So the movement can come from deep inside. Так что движение может начать приходить из глубин нашего тела. Also the movement feeds back deep inside. И также движение, которое приходит, оно напитывает нечто глубоко в нашем теле, откликается обратной связью внутри нашего тела. We spoke about also the magic joints of the ankles. Мы также говорили о волшебных суставах щиколоток, Considering them as the neck of the foot. Мы считаем, что щиколотка – это как шея стопы. Play with this movement, which I am mimicking with my hands Поиграйте вот с этим движением, которое я изображаю руками. in my ankles. Поиграйте с ним в щиколотках. And allow this movement to travel up the spine. И позволяйте этому движению путешествовать вверх по позвоночнику. I allow the neck right away to be affected. И я тогда позволяю напрямую, чтобы оно влияло на мою шею. The jaw to soften. Позволяйте челюсти смягчаться. Some space between the back teeth. Откройте некоторое пространство за задними зубами. Sometimes slowing it down a bit, Иногда замедляйте это движение. so I can pay attention to how the weight is pouring. Так что я могу обращать внимание на то, как вес переливается From some structures, из одних структур, maybe on one side, например, с одной стороны, to other structures, в другие структуры, to the other side. на другую сторону. Play with how you can Поиграйте с тем, как вы можете face the hands in different directions. обращать свои ладони, кисти в разных направлениях, As if you are pouring the fluids inside your hands. как будто вы переливаете жидкости внутри своих рук, Somehow mixing them. как будто некоторым образом вы перемешиваете жидкости внутри своих кистей. Feel the weight of your elbows Почувствуйте вес своих локтей and the weight of the fluids inside and around the elbows. и вес жидкостей внутри ваших костей и внутри ваших локтей и вокруг ваших локтей. Imagine you can pour the fluids from the elbows to the fingertips Представьте себе, что вы можете переливать жидкость из And локтя в кончики пальцев и обратно. Consider the viscosity of the fluid. И принимайте в расчет тягучесть этой жидкости. Maybe it's a little bit stickier than you think. Может быть, эта жидкость чуть более липкая, чем вы представляете себе. So give it plenty of time, Так что давайте ей достаточно времени, pouring from the elbow to the fingers, переливая из локтя в кончики пальцев, pouring back from the fingers to the переливая elbow. обратно из пальцев в локоть. And we know that in order to pour something И мы знаем, что чтобы что-то перелить, up and down is an important consideration. то нам нужно иметь дело с вот этим направлением вверх и низ, принимать его в расчет. Allow this movement to speak to your ribs. И позволяйте этому движению разговаривать с вашими ребрами, So that you feel that space, which is the home of your lungs and your heart, так что вы почувствуете вот это место, которое является домом для ваших легких и вашего сердца. gently moving, softly moving. Вы почувствуете, как это место мягко, нежно двигается. Somewhat like the body of a snail.
Немножечко как тело улитки. Soft body. Такое мягкое тело. See if you can find a center between the lungs. И отметьте, можете ли вы найти центр между вашими легкими. And imagine that to be the space for your heart. И представьте себе, что это, вероятно, место для вашего сердца. We were talking about how the heart relates to the arms. Мы говорили уже о том, как сердце соотносится с руками. According to the ancient Chinese character of the word love, В соответствии с древнекитайским иероглифом слова «любовь». you may need to slow down even more, И, возможно, вам потребуется замедлиться еще сильнее. since this can be a deeper connection. Тогда это соединение, эта связь станет как бы более глубокой. Is it possible to bypass my shoulders Возможно ли проскочить мимо плечей, so I don't feel my shoulders when I move my arms? так что я не чувствую свои плечи по мере того, как двигаю руками? I feel some movement inside my chest cavity, Я чувствую некоторое движение внутри моей грудной клетки, and the movement is pulling and pushing the fluids inside my arms. и это движение тянет и толкает жидкости внутри моих рук. The pulling would be an absorbing movement, Втягивает, это такое втягивание, движение, впитывание. it's like a pulling inward kind of movement. Это как будто бы я всасываю внутрь такое движение. The pushing is I offer the arms and the hand and the fingers into space. А выталкивание — это когда я предлагаю свою руку и кисть и пальцы пространству. Allow the arms to let go of feeling of muscles. Отпустите из рук ощущение, что у вас есть мышцы, To take on more the feeling of organs. и возьмите туда больше такое чувство органов. Imagine that your muscles in the arms can be as spongy as the lungs. Представьте себе, что ваши мышцы и ваши руки, они могут быть такими же губчатыми, как легкие, As slippery такими же липкими, такими же скользкими, as all the movement between the organs. как и все движения, которые происходят между органами. Notice what else is sliding and slipping inside your belly. Отметьте, что еще проскальзывает и соскальзывает внутри вашего живота. Movement of the organs. Движение органов. Notice how some spaces can close quite easily, Отметьте, как некоторые пространства могут легко закрыться, gently squeezing and displacing the organs. мягко сжимая и сдвигая органы, меняя их местоположение. The back feels more like a snake's back. И спина больше чувствуется, как спина змеи. Well, we have visitors У нас есть посетители, and we have more teachers. и у нас появилось еще больше учителей. I think they're here to remind us to use our tailbones. Я думаю, они здесь для того, чтобы напомнить нам пользоваться хвостами. So let's do that. Давайте тогда сделаем это. A little bit more softly. Чуть более мягко. Notice how the tailbone relates to your bladder. Отмечайте, как копчик, как ваш хвост соотносится с вашим мочевым пузырем. Usually when we talk about this part, we talk about the lower abdominals. Обычно, когда мы говорим об этой части, мы говорим о нижней, о нижней части живота. With the popular culture of training В популярной культуре тренировок and also the generalized aesthetics of
muscular bodies. И в обобщенной эстетике мышечных тел. Sometimes we wish to have muscles that are, very well defined. Нам иногда хочется иметь мышцы очень четко определенными. Sometimes we forget that could be only some kind of a side effect И иногда мы можем забыть, что они могут быть просто как побочным эффектом. of one's own movement habits and practices. Побочным эффектом привычек и практик конкретного человека. I continue to propose for us to consider the organs. И я продолжаю предлагать нам рассматривать органы, брать в расчет органы. Imagine that the bladder is actually a little bit wider. Представив себе, что мочевой пузырь, он чуть шире. So there's some kind of seesaw motion Так что в нем появляется такое движение покачивания на волнах. from the bladder, which is in the center, Это движение приходит из мочевого пузыря, который в центре, который является центром этого движения. speaking directly to the hip joints, И дальше это движение разговаривает напрямую с тазобедренными суставами, which are obviously close neighbors to the bladder. которые, конечно же, являются близкими соседями мочевого пузыря. Also consider the triangle between the kidneys and the bladder. И также давайте рассматривать треугольник между почками и мочевым пузырем. The kidneys are a little bit further back in the body. Почки в теле немножко более сзади, The bladder is more in front. а мочевой пузырь более спереди. So it's a triangle that is not pointing directly straight down. То есть это треугольник, который не указывает напрямую вниз, It's a triangle that kind of slides forward. а это треугольник, который как бы проскальзывает вперед. Allow that forward sliding of the triangle И позвольте вот этому переднему соскальзыванию треугольника to sometimes help you bring your tail under yourself. иногда помочь вам как бы забрать хвост под себя. So I'm showing it a little bit here. Я это показываю немножко здесь. It's a very gentle movement. Это очень нежное движение. It comes with a posterior tilt of the pelvis. И оно приходит с таким If that means something to you. отклонением таза назад чуть-чуть. For me, I also right away respond with my arms and my hands, И something я like this. также присоединяюсь к этому своими руками, кистями, As if my fingers are representative как если бы мои пальцы были представителями for my tailbone. моего копчика. As we do this, И когда мы это делаем, I would like to bring our attention back to the space behind the back teeth. я бы хотела принести наше внимание обратно в пространство за задними зубами. Find out how that space wants to open and close. Найдите, как это пространство хочет закрываться и открываться. As we play with the tail, sliding forward, down, По мере того, как мы играем с хвостом, проскальзывая им вперед and sliding backward and up. и проскальзывая назад и вверх. The movement continues to flow. Движение продолжает течь, More and more layers of our body participate. и все больше и больше слоев нашего тела участвуют. The more participation, И чем больше участия, the less the effort. тем меньше усилий. Notice your sternum sometimes. Иногда обращайте внимание на свою грудину. A gentle downward and inward movement Мягкое движение
внутрь и вниз, followed by an upward за которым следует движение and outward movement, вперед и наружу. will change the space that holds the lungs and the heart, И это изменит то пространство, которое содержит легкие и сердце, and allow that space to speak to the space of the abdominal cavity. и позволит этому пространству разговаривать с брюшной полостью. Some kind of vertical waving. То есть это что-то вроде вертикальной волны. The neck responds, Шея откликается, redirecting movement to the top of the skull. направляя движение в макушку черепа. The space is still very much supporting us. И пространство все еще очень поддерживает нас. As we receive from the eyes and the ears, По мере того, как мы воспринимаем ушами и глазами, the pores on the skin, через уши и глаза, через поры кожи, begin to play with tipping that triangle of the kidneys и мы начинаем играть с тем, чтобы сохранять этот треугольник and the bladder, между почками и мочевым пузырем, so that we point the tailbone far backwards. таким образом, чтобы мы могли направлять хвост далеко назад. Imagine your tailbone can be long and wide, Представьте себе, что ваш хвост может быть длинным и широким, like a special dinosaur. как у какого-то особенного динозавра. Long and wide tail, Длинный и широкий хвост, reaching into the space behind you. который тянется в пространство за вами. Remember about the sitting bones Вспомните о седалищных костях, being exposed into the back space, которые проявляются в пространство назад, выставляются. and hiding under ourselves И прячутся под нас as we go through lowering по мере того, как мы идем вниз and rising of the pelvis. и поднимаем таз обратно вверх. Remember about the fluids in your arms. И помните про жидкости в ваших руках, From fingers to elbows, от пальчиков рук до локтей, from elbows to fingers, из локтей в пальцы. from that movement allow the shoulders to rotate И от этого движения позволяйте плечам вращаться to various directions в разных направлениях. so the arms are free to express Так что руки становятся свободными выражать where the other organs are going то, куда идут другие органы. as we go through this lowering and rising of the pelvis. По мере того, как мы опускаем и поднимаем наш таз.
The body will find the least effortful pathway. И тело найдет путь с наименьшим усилием. Please trust it. Пожалуйста, доверяйте ему. Allow the movement that you're creating Позволяйте движению, которое вы создаете, to squeeze your organs a little bit. немножко сжимать ваши органы. So your breathing becomes more affected. Так что это начинает больше влиять на ваше дыхание. When there is squeezing of the organ space, И когда есть такое сжатие в пространстве органов, allow yourselves to exhale позволяйте From себе that выдыхать space. из этого пространства. noticing what that exhale may tell you about your center of gravity, И отмечайте, что этот выдох говорит вам о вашем центре тяжести and the sense of weight. И центре гравитации. The weight, when it comes down to your supporting columns, Вес, когда он приходит в ваши поддерживающие столбы, becomes something that you can use. становится чем-то, что вы можете использовать. Offer our weight through the supporting columns Мы приглашаем свой вес через поддерживающие столбы into the колонны earth в землю and receive the support и that comes from that yielding. получаем поддержку, которая приходит от вот этого такого отпускания в себя в землю, от сдавания земле. And allow the breathing to be expressed И мы позволяем дыханию быть выраженным, to be synchronized быть синхронизированным with the lowering and the rising movement. с движением поднимания и опускания. As we are rhythmically lowering По мере того, как мы ритмично опускаемся and rising и поднимаемся, in this relatively slow motion, в этом достаточно медленном движении, the breathing also slows down a little bit, то наше дыхание тоже немножко замедляется. and more time is allowed for breathing out И появляется больше времени на то, чтобы выдохнуть, and also breathing in. и также на то, чтобы вдохнуть. Intend to breathe Вознамерьтесь дышать into the pores of your skin через поры вашей кожи, в поры вашей кожи. and allow each pore И позволяйте каждой поре to send the movement into space. отправлять движение в пространство.
Allow the eyes to work for you. Позволяйте глазам работать на вас. Allow the ears to work for you. Позволяйте ушам работать на вас. Allow your throat to work for you. Позволяйте своему горлу работать на вас. The tips of the lungs. Кончиком легких. Appreciate the size of your lungs. Оцените размер ваших легких. When you breathe like this, Когда вы дышите таким образом, how big do your lungs feel? насколько большими ощущаются ваши легкие? Can their existence and presence be expanded in your body? Может ли их существование и присутствие стать расширенным в вашем теле? So that the legs can also be representative of the lungs. Так, чтобы даже ноги стали представителями легких. And the arms as well. И также руки. The cavity inside the skull, Полости внутри черепа, home of our brain. дом нашего мозга. How is that being utilized? Как оно используется? In various speeds of this flowing exploration, На разных скоростях этого текучего исследования we allow the movement to touch on different layers, мы позволяем движению коснуться разных слоев, different aspects, разных аспектов, different compartments, разных отделов, different connections between these compartments, разных связей между этими отделами. from deep inside Из пространства глубоко внутри, to the surface, к поверхности, from the surface, и от поверхности, reflecting back to very, very deep inside. отражаясь очень глубоко, очень-очень внутри. Allowing for imagination, Позволяя воображению быть, as a new canvas чтобы воображение было новой канвой, for us to understand this body in movement. на основе которой мы можем понимать это тело и его движение. Maybe my arms are not what I thought them to be. Может быть, мои руки, они не такие, какими я о них думал. Maybe my legs are not operating what I thought they should. Может быть, мои ноги работают не так, как я думал, как они должны работать. Maybe the concept of the body being right or being wrong Может быть, сама идея того, что тело может быть правильным или неправильным, делать что-то правильное или неправильно. even though it's very important, Несмотря на то, что это очень важно,
This may be not as important as the body being in the now. Но, может быть, это не так важно, чем то, чтобы тело было сейчас, в настоящем моменте. How would you play with your balance? Как бы вы играли со своим балансом? Would you like to challenge yourself? Хотите бросить себе вызов? How do you do it? Как вы это делаете? By being on one leg? Через то, чтобы быть на одной ноге? By balancing a structure which is not upright? Или через то, чтобы балансировать структурой, которые не выстроены вертикально? Maybe even a twisting structure? Может быть, даже скрученной структурой? How do trees stand on earth? Как деревья стоят на земле? Do they only stand straight? Они только прямо стоят? How do bodies stand on earth? Как тела стоят на земле? Can we only stand straight? Можем ли мы стоять только прямо? What does standing mean to you now? Что для вас сейчас означает стоять? As you explore in your standing, По мере того, как вы исследуете свое состояние, does that change any sensation on your skin? меняет ли это каким-то образом ощущение на вашей коже? Maybe it's easy for us to call it the sense of touch. Может быть, для нас это проще назвать ощущением прикосновения? Or maybe there is something more to it. Или, может быть, в этом есть еще что-то? Is it possible to receive and give at the same time? Возможно ли repeat and give? To receive and give. Возможно ли одновременно получать и давать With a sense of touch. с ощущением прикосновения? And how does that relate to all these other receptors И как это соотносится со всеми другими рецепторами under the skin под кожей, that tells us about directions, которая говорит нам о направлениях, weight, о весе, temperature, о температуре and speed? и скорости? How is it for you? Speed, velocity. How is it for you to sense speed under your skin? Как это для вас ощущать скорость под вашей кожей? Slow can also be a speed. Please remember that. Пожалуйста, помните, что медленно это тоже скорость. I would invite us to be more interested in the change of the speed. И я бы пригласил нас заинтересоваться больше изменением скорости. For me, I feel some kind of a different pull on the skin. Я чувствую что-то вроде другого натяжения под кожей. As I change from a relatively faster speed Если я меняю из относительно быстрой скорости to a relatively slower speed, в относительно более медленную скорость, as if I'm pulling some kind of springy structures under the skin. то это как будто бы я тяну за какие-то пружинистые структуры под кожей. We are now taking time to activate these springy structures. И мы сейчас даем себе время активировать вот эти пружинистые структуры
Imagine eventually all these springs will be open, Представьте себе, что в конечном счете все эти пружинки будут открыты. and when they work together, the body will somehow take on an explosive quality. И когда они все будут работать вместе, то тело получит такое взрывное качество. And in a moment, I will invite you to use it for your jump, И через время я приглашу вас использовать это для своего прыжка, which for some of us is already happening. что у кого-то из нас уже происходит. So my invitation is for us to understand this activity of jumping Так что мое предложение для нас это понять вот эту вот активность прыжка, as an activity which is supported by the organs, как активность, которая поддержана органами, and also every spring that I feel in my skin. а также каждой пружинкой, которую я чувствую в своей коже. Let's go back to the arms first. Давайте сначала вернемся к рукам. Remember the fluids. Помните о жидкостях. We have spent all this time now in movement. Мы сейчас все это время провели в движении. Notice the change in viscosity of the body. Отметьте изменения в тягучести тела. A less sticky body, Такое менее липкое тело. I would say, is more ready for speed or change Я of бы speeds. сказал, оно больше готово к скорости или к изменению скорости, когда оно более жидкое и менее тягучее. Knowing that my arms speak to my trunk Если я знаю, что мои руки разговаривают с моим торсом, as they affect the shapes of my organs, и по мере того, как это влияет на форму моих органов, I'm going to use them то я буду ими пользоваться to pump the space. для того, чтобы толкать пространство, накачивать его. Because I understand that in the eventual event of jumping, Потому что я понимаю, что в конце концов в самом событии прыжка my legs will be doing exactly the same thing, мои ноги будут делать абсолютно то же самое. pumping the space. Толкать пространство. They just have to work more against gravity, that's all. Нужно просто чуть больше будет работать против земного притяжения, вот и все. So I'm summoning now all the pumps that I can get. Так что я сейчас собираю все насосы, которые я могу найти в своем теле. From my head, from my shoulders, from my arms, from my ribs, Из from my моей waist. головы, плечей, рук, ребер, пояса. And when I want to try the jump, I also allow the breathing to support it. И когда я хочу попробовать прыгнуть, я So the также breathing позволяю, чтобы дыхание это поддерживало. becomes an explosive one. Так что дыхание становится взрывным. Explosive breathing. Взрывное дыхание. Try to feel how little you need to do with the legs. И отметьте, насколько мало вам приходится совершать работу ногами. Power the jump from your arms, from your neck, from your head, Возьмите from your силу back. для прыжка от шеи, головы, рук, спины. Everything but the legs. Все кроме ног. Remember the magic joints? И помните о волшебных суставах. Now, if they are soft enough Если они достаточно мягки, and they can somehow allow that softness и они могут каким-то образом пропустить эту мягкость, to be contagious, чтобы она стала заразительной. so the knees are also soft, Так что колени становятся тоже мягкими. and allow that to be contagious, И позволяйте этому быть заразительным. so that the hip joints and the structures around that is also soft. Так что тазобедренные суставы и структуры вокруг них тоже становятся мягкими. I may have И у меня more может быть possibility in landing the jump тогда больше возможностей в том, как with some приземляться kind после of a прыжка, spring. Потому что у меня там появляется пружинка везде.
Notice the difference between landing without the spring, even though we're on this beautiful sand, Отмечайте разницу в том, чтобы приземлиться без пружинки, и даже несмотря на то, что мы на песке, это будет жестко. the body takes a shock. У тела тогда тело получает I удар. show again, even though this is really Покажу unpleasant. еще раз, хотя это очень неприятно. The body takes a shock. Да, тело воспринимает удар, берет его на себя. And I had to make that grunt. To make that? I had to make that. Ага, и мне приходится вот так вот кряхтеть. Now, Misha and I were talking about jumping Вот мы с Мишей and разговаривали how, as an acrobat, as a young acrobat, про прыжки. Он молодой акробат. too much of that jumping destroyed his back. Когда он был молод, он был акробатом, и слишком большое количество прыжков разрушило его спину. I was also sharing about many young dancers. Делился тем, что очень многие молодые танцоры They train their legs too much. They want that. сильно Too much. тренируют свои ноги, Too они слишком much. сильно хотят вот этого. Too many muscles working for them. Слишком много мышц работает на них. So the spring on the skin Так что пружинность кожи shut off. просто выключается. And they're counting too much on the wood strung floor. И они слишком рассчитывают на то, что деревянный пол скомпенсирует удар. The human body is designed to jump on any floor. Но человеческое тело, оно спроектировано так, что оно может прыгать на любом полу. Not just special floors. Не только на специальном, You профессиональном. just jump differently, that's all. Просто прыгайте по-разному, вот и все. If we think about the muscles, we cannot jump that differently. Если мы будем думать о мышцах, то мы не сможем прыгать настолько по-разному. We need to activate the skin. Нам нужно активировать кожу. Because when I am on different surfaces, Потому что когда я на разных поверхностях, how does the body know that I'm on different surfaces? как тело знает, что я на разных поверхностях? My skin. Моя кожа знает. What else? Что же еще? So I'm inviting us to jump and land with springs. Так что я приглашаю нас прыгать и приземляться на пружинке. If I exaggerate the springs from the landing, С пружинками. Если я преувеличу вот эту пружинку приземления and allow the reverberations from the landing to really express themselves, и позволю вот этой реверберации, как бы отскоку приземления проявлять себя в теле, my jump becomes like this. то мой прыжок станет вот таким. Show it once again. There is something that comes after the То landing. есть кое-что, что приходит уже после приземления. The landing is not the end of the jump. Приземление — это не конец прыжка. There's this. Есть вот это. But this doesn't look very nice when you do it in ballet classes. Но если вы будете делать это в классах по балету, то это будет выглядеть некрасиво. You get slapped. Вас шлепнут за это. If you do this in ballet classes, Если вы на классе по балету это сделаете, получите. you're out the classroom right Вас away. выгонят из класса. Fortunately, we're not doing ballet here. К счастью, мы здесь не занимаемся балетом. And my full and complete respect for all my ballet colleagues. При всем моем полнейшем уважении моим коллегам из балета. But I feel the need to talk about the mechanics of jump Но я in чувствую потребность говорить о механике прыжка a human body, в человеческом теле, which is devoid of any styles. которое, which is, Devoid of any styles. в человеческом теле, которое не связано с каким-либо стилем танца. Or pre-existing ideas of what is beautiful and what is ugly. И в человеческом теле, которое не соотносится с идеями того, что прекрасно, что уродливо. For me, it's more important what is true. Для меня более важно, что есть правда. So for me, this is very true. Поэтому для меня это очень правдиво. To a jump. Для прыжка. Play with some kind of a turn during the jump and Right. allow that to speak to you about verticality. Поиграйте с некоторым количеством проворачивания в момент прыжка
И пусть это расскажет вам о вертикальности. You don't even need to do a full turn. Any Вам kind даже не of нужно делать полный проворот, rotation. любой проворот. My suggestion would actually be Мое предложение на самом деле таково. to imagine you can slow down in the air. Представить себе, что в воздухе вы можете замедлиться. So you really see yourself in that rotation. Так что вы тогда действительно увидите себя в этом проворачивании. Slow down that rotation. Как бы замедлите это проворачивание. Play with that for a bit in one direction and the other direction. И поиграйте с этим немножко и в одном направлении, и в другом. And allow that to speak to you about verticality when you come back to your standing. И позволяйте, чтобы это рассказало вам о вертикальности в тот момент, когда вы возвращаетесь к стоянию. So for me, this is not about just doing something То есть для меня это не просто про то, чтобы что-то делать and repeating over and over as if that's the most important thing. и повторять это снова и снова, как будто это самое важное, что есть на свете. For me, it's more important to find a space Для меня более важно найти пространство in between the repetitions между повторениями and come back to a relatively, should I say, neutral space и вернуться к относительно, я бы так сказал, нейтральному положению, so that I can feel what the body is getting from that так, чтобы repetition. я мог почувствовать, что тело получает от этих повторений. For me, it's not my brain, my cerebral thinking that decides. И для меня тот, кто решает, это не мой мозг, не мое мозговое думание. Or some kind of expert or some kind of authority Или какой-то эксперт, или какой-то авторитет, that decides for me what movement is good for my practice. который решает для меня, какое движение хорошо для моей практики. But how I feel after the repetition. Но важно, как я чувствую себя после этого повторения. It's like observing myself eating. Это как будто бы я наблюдаю, как я ем. How I feel 3 hours, 5 hours, 8 hours after eating something. Как я чувствую себя через 3, 5, 8 часов после того, что я что-то поел. So maybe when I wake up the next day, I choose or not to choose eating this again. Так что, может быть, когда я проснусь на следующий день, я выберу это снова поесть или выберу этого больше не есть. Allow our bodies to have that in movement practice. Мы позволяем своему телу также иметь этот подход в движенческих практиках. Time for digestion. Брать себе время на переваривание. Let's go back to this lowering movement and rising movement of the pelvis. Давайте вернемся к этому движению опускания и поднимания в тазу. And imagine that small jumps are happening. И представьте себе, что вот эти маленькие прыжки происходят. Micro jump. Микропрыжки. Notice how the sitting bones are speaking to the space between the back teeth. Отмечайте, как седалищные кости разговаривают с пространством за задними зубами. And how that tells us about verticality. И как это говорит нам о вертикальности. Do we know how ballet people do squats? Знаете, как люди из балета приседают? They like to do it something like this. Им нравится делать как-то вот так вот. Now let's pretend we're doing ballet. Давайте представим себе, что мы занимаемся балетом. But I'm inviting us to allow the space Но я приглашаю нас позволить вот этому пространству between my back teeth между задними зубами to be connected быть соединенным to my magic joints. с моими волшебными суставами. Yes. С щиколотками. And allow the knees to disappear. И позвольте коленям исчезнуть. So they're not in the picture. Так, чтобы колени не появлялись в картине. You can walk in between
Между такими приседаниями можете пройтись, allowing each step to reset your structures. позволяя каждому шагу перезапускать вашу структуру, Reset your gravity. перезапустить ваше земное притяжение, Balance the eyeballs inside the eye sockets. уравновесить глаза в глазных в розетках, в которых лежат глазные яблоки. And allow your arms to express what's happening in your breathing. И позволяйте вашим рукам проявлять, что происходит в вашем дыхании. Nice. Very nice. Хорошо, очень хорошо. Balance the eyeballs, Jenya. Сбалансируй глазные яблоки, Женя. Feel the difference. И почувствуй разницу. Let the knees disappear. No knees. Позволь коленям исчезнуть, как будто нет никаких колен. Here is an interesting proposal. Вот здесь такое интересное предложение. After getting the knees out of the picture, После того, как мы выбросили колени за пределы нашей картинки, I'm gonna explode here. я взорвусь вот здесь вот. It's a crazy one. Это сумасшедшее предложение. If we look at this proposal again, Посмотрим снова на это предложение. so I actually need everything that I was talking about. Мне на самом деле нужно все, о чем я говорю. All of this. Все вот это. All of this. Все вот это. Can you go further from the sea? So I'm not, again, I repeat myself, I'm not talking about core muscles. Опять же, я повторю, что я не работаю над своими мышцами кора, мышцами вот этой ядра тела. I'm not talking about jumping with the legs. И я не говорю о том, чтобы прыгать ногами. I'm talking about exploding from the skin. Я говорю о том, чтобы взрываться от кожи. Exploding from the skin, sorry. Да, взрываться из кожи. So I go here. Так что я иду сюда. This is how I express myself. This Вот is так my breathing. я проявляю себя, вот это мое дыхание. The explosion И взрыв will contract in the arms quickly. очень быстро ну, как бы сожмется в руках. And it's a И это такое... at one point I almost В какой-то момент я почти... Опа. I suck the feet away from the ground. Я как бы втягиваю ноги в себя от земли. Almost like a little bit of a spasm. Это как небольшой спазм. Почти. And then I just let the whole structure fall back. И потом я позволяю всей структуре упасть обратно. There's that possibility as well. Есть такая возможность тоже. There's this possibility. Есть вот эта возможность. There is also Есть также вот такая возможность. at one point your legs almost freeze and they В какой-то момент ваши ноги практически замораживаются. dig into the ground. И они этим самым толкают землю. It's a different expression of strength И это другое проявление силы, другое coming from выражение the силы, organs, которое приходит из органов, coming from your breathing. которое приходит из вашего дыхания. So this is something that we can all play with.
И это что-то, с чем вы все можете поиграть. Again, allow your body to digest that. Опять же, давайте своему телу время это переварить. So by now I think it's clear I'm not about, okay, you Так do что- this, you're right. На данный момент, наверное, вам ясно, что нет такого, что я говорю, окей, вы это сделали, вы правильно сделали, молодцы. You don't do this, you're wrong. А вот это не надо делать, ты неправильно делаешь. For me, it's more about, okay, if I can do this, Для меня это больше про то, что, окей, если я это могу делать, what other variations do I have? какие еще вариации я вижу у вас? Are there more choices? Может быть, есть еще больше выборов. I invite us to go back to crawling. Я приглашаю нас вернуться к ползанию. Everything is there for me. И все, что у меня есть, оно со мной. I just need my skin to tell me И мне просто нужно, чтобы моя кожа сказала мне, how to react to this earth, как реагировать на эту землю, this ground. на вот эту поверхность. So I'm not thinking much. Так что я не думаю слишком много. I'm breathing quite a bit. Я немножко дышу. The Достаточно organs, дышу. the organs are being compressed and stretched. Органы сжимаются и подтягиваются. I'm falling into and out of structures. И я падаю в какие-то структуры, выпадаю из каких-то структур. I'm beginning to study inversion. И я начинаю изучать перевернутые положения. I let my body enjoy inversion. И я позволяю своему телу наслаждаться перевернутыми положениями. What does it mean to see the world upside down? Что это значит для меня видеть мир кверх тормашками? Maybe something poetic is happening here. Может быть, здесь происходит что-то поэтическое. All of this may not be just a scientific exploration И все из этого, может быть, не является научным исследованием. of или how we should только move, научным. Того, как нам надо двигаться, what is the right acture, какова правильная актура, то есть движенческая постура нашего тела. maybe it's a continual study Может быть, это непрерывное изучение, that fills up every moment of our lives, которое наполняет каждый момент нашей жизни. whether we're aware or not. Осознаем мы это или нет, That's another question. это еще один вопрос. That was my last proposal for the day. И это было мое последнее предложение на сегодня. Please remember to allow time for personal digestion. Пожалуйста, напоминайте себе брать время на собственное переваривание материала, Digestion of the movement material. переваривание движенческого материала. So that the eventual product Так, чтобы конечный продукт, конечный результат can be as fine as these sands. мог быть таким же тонким, как этот песок. Easily digested and absorbed. Чтобы материал легко переварился и впитался. Ready to use in all your other movement explorations. Чтобы этот материал был готов к
тому, что вы можете использовать его во всех своих других исследованиях движения. endeavors, And endeavors, projects. и во всех ваших проектах. You know, you will create. Ну, вы знаете, вы разберетесь, вы будете создавать. Have a good day. Хорошего вам дня. Спасибо. Выключай запись. Turn off.